Четвер, 15 травня, Слов'янськ знову принишк відчутних здалеку пострілів, автоматних черг і вибухів снарядів. На околицях міста в районі траси Харків-Довжанське велась перестрілка між ополченцями та українською армією. Транспортне сполучення у той бік припинилось. Городяни намагались якомога скоріше опинитись удома. З вуст вуста поширювались чутки про зачистку міста. До ранку Слов'янськ завмер в очікуванні, дослухаючись до стрілянини. Події минулої доби для телеканалу Сад прокоментував перший секрет. словьянского осередку компартии Анатолий Хмельовий. Серьезных у нас столкновений нет, были, скажем, перестрелки, погибших, ну по крайней мере раненых с нашей стороны нет. Значит, сегодня, вчера вечером и сегодня утром в районе блокпоста восточный, скажем, там применили такую, скажем, серьезную атаку, ну не на атаку, а устроили перекрестный огонь с тем, чтобы укрепить свой пост. Это та противоположная сторона в районе вот поворота на Красный Лиман. Они обстреливались тем, чтобы мы наши не могли, ну, голову поднять. А при этом работала там у них строительная техника, они укрепляли сегодня свой пост. Вот это вот сегодня кто слышал рано утром с 4 до 6, скажем, перестрелку и вчера вечером. Это было в районе блокпоста микрорайона Восточный. Ни погибших, ни раненых у нас нет. То есть вот это вот такая произошла обстановка. Сегодня спрашивают, вот заявили, конец ультиматума, будет ли боевые действия? Будут. Когда? Ну, это, наверное, не объявляется по телевидению, когда будет, когда, какой в сроке. То, что сегодня к этому готовятся, строят и роют, укрепляют укрепрайоны, в районе села довенькая Долин, это уже Изюмский район. То есть они тоже на всякий случай готовятся к отступлению. Я думаю, вопрос времени, этот вопрос будет решен. Что нас сегодня очень тревожит, это паника. Вот хорошо хотя бы то, что я объявил вот у вас на телевидении и на этот номер звонят, мы, по крайней мере, каким-то образом объясняем ситуацию. Город практически после референдума ожил, стали люди, магазины открываться. Ну вот вчера подняли панику, зачистка будет и так далее, и так далее. И нам бы найти этих паникеров, которые массово появляются. Вчера ездила машина по микрорайону Артема и объявляла в рупор не наша вот прячьтесь там по погребам, подвалам, будет вот бомбежка и так далее. Ну, я должен успокоить. Ну, какие мы их там называем, хунтой, но ну, в любом случае против мирного населения открыта бронетанковая техника, авиация работать не будет. Поэтому пусть люди будут спокойны. Если будет наступление, мы предупреждали, предупреждаем, будет церковный набат, будет тревога и тогда действительно надо будет уйти по квартирам спрятать детей закрыть возможно торговые точки магазины и не подходить к окнам потому что ну вот пример перестрелки который был у нас 5 числа на семеновке э, женщине какой-то захотелось э, поснимать это на видео ну или там скажем на мобильный телефон э, ну женщину слава богу не зацепило. Молодую. А попугайчик в квартире погиб. Пуля дура. Поэтому, конечно, в эти вещи надо соблюдать меры безопасности. Ну и вот как вышла боевец Ирина Владимировна на балкон и тоже получила то ли пулю от снайпера либо э, все-таки шальная пуля как-то долетела. Это вот мы, обращение к мирным гражданам. Все-таки вот в этих э, случаях, когда начинаются боевые действия, лучше бы все-таки находиться в квартире и ни в коем случае не подходить к окнам и так далее. Потому что случайная пуля может залететь. Вот эти меры безопасности надо соблюдать. Такой зачистки с применением установок РАД, это пугают. Ну пусть люди не пугаются. Все будет нормально. Город под контролем. Вот пусть пока извинят за вот эти неудобства, которые есть. Ну они действительно имеют место, скоро не будет.